Спасибо. Эбигейл любуется созданным ею разноцветным роем. Несколько бабочек опускаются ей на плечо, и она заливается смехом. Я же смотрю на нее и не могу оторвать глаз. Прогуливаясь среди покрытых мхом деревьев, она похожа на лесную нимфу. Легкая и загадочная, мне же хочется разделить ее чувства, жаждая прожить то же, что и она, беру Эбби за руку. О чем ты сейчас думаешь? Немного смутившись и не глядя на меня, она стягивает лямку платья. Затем, не торопясь, расшнуривает корсет и раздевается. Медленно опускается на траву. Я всегда так делаю, когда прихожу сюда. Она сладко нежится среди душистых цветов, закрыв глаза и чему-то улыбаясь. Я присоединяюсь к ней. Погрузившись в море зелени, удивляюсь тому, насколько земля мягкая. Воздух наполняется ароматом трав и лета. А прямо надо мной ветви ловят солнечный луч, но он каждый раз ускользает. В нос попадает травинка, и от неожиданности я чихаю. Следом раздается хихиканье. «Ты такая смешная!» «Так это ты!» Тонкий стебелек вновь принимается меня щекотать. Чихая, отбрыкиваясь, я наконец ловлю руку Эбби и прижимаю к земле. Она не сопротивляется. Глаза Эбби полны неги, рот приоткрыт мне навстречу. Захлебнувшись желанием, я целую ее. Мы ловим дыхание друг друга, играем языками и смеемся. А потом откидываемся на спины и лежим, взявшись за руки, глядя в небо. Я бы хотела почаще приходить сюда. У меня есть и другие проекции. В них так же хорошо? В них по-другому. Я как-нибудь тебе покажу. Я погружаюсь в мечты о других мирах Эбби, а она думает о чем-то своем. Когда приходит пора возвращаться, она снова берет меня за руку, и мир начинает плыть. Опять все происходит очень быстро. Я замечаю лишь колебания воздуха, и вот уже под ногами другая земля –